Блин. Мы еще и глухие, Ген. Молодец, Карл. А нахера я тут поводок? Нахера я тут поводок брала? Нахера Катя Баяна, сюда. Может, я его отстегну? Не надо. Молодец. Так как ты за ним на лужу положил? Какая-то страховка. Бо укусит, больно будет. Он тебя подхватил. Я вижу, что он не видит. Ты бросил собак. Ему надо идти куда-то надо. Отдай его всех целей. Буксир надо было его назвать. Буксир ты мой. Молодец. Да. Да. А, гора. Ну ничего, пару раз упадет, проснется. У меня с этой погодой, блин, коленка болит, и спина болит, блин. И тошнит меня. Ай, да. Иммунитет слабый? Да, да, блин. А что, в пятницу водку не пили? Спала как-то так плохо, этот кот куёбдится, куёбдится, потом начал под меня залазить, видать, замёрз. У меня специально постоянно. Лежал на одеяле под спиной меня, прям, я так переворачиваюсь, как на него. Учит. Залез под одеяло и под меня, и лезет, поёт. И лезет. А у тебя кошка. А вы кошка? Это же, это Таня. Ну, урчит тоже. Так почему они урчат, да? Просто он тебя убаюкивает, она тебя. Не, ну у них же какой-то орган, еще не урчит. Ну, наверное. Канина у меня раньше малая была, вечно кота хватала. Юка там урчалка. Когда хватит его, ищет, слушай. Дочка, да? Да. Где у мама, где у него мурчалка? У меня
так, если я дома, у меня все спят со мной. Все фут на мне, собака рядом. А когда Карина сама дома спит, спят все на ней. Ладно, ладно. Зачем рукав трогать? Зачем ты рукав трогаешь? Ручка, не трогай рукав. Вообще не трогаю. Вообще его не трогай никогда. Молодец, Лучка. Давай, давай. Ай, молодец, Лучка. Браво, пёс, браво, хорошо. Умница, кошечка. Давай, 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 будем гладиться. Иди, будем челеваться. Челёмкой собуем. Ой, блядь. Ой, Ена, какой молодец. Лень, как хорошо придумался. Ты так чисто, Гоша, будет. И не скользко, ни хера, Али. Да что это, снег, Алла? Так едут башмаки. Ты хочешь, чтобы у меня вообще белоснежные были? Нет, черноснежные. Что за белоснежные? Да, Гошечка. Да, Гошечка. Молодец. Браво, пёс. Да, вот так его. Вот. Смотри, да, видишь, оттенок. Вот так. Да. Да, да, молодец.